Привет, друзья! Сегодня будем с вами играть в игру про животных, больница для животных. У нас здесь такие вот будут люди, ну не люди, а животные. И вот, сейчас мы начнем игру, и тут эта игра непростая, если вы знаете, конечно. Тут могут быть странные аномалии и всякая паранормальщина. Ну, нужно побыстрее. А, вот кнопка начать. Все. Вот эти больницы, пока выясните, что происходит на самом деле. О, ну блин, давайте уже. Начинаем. Ждем игроков. Давай один. Все. Все. Вот, ребята, нас должно... Сейчас. Я уже играл в эту игру, конечно, до 5-й смены. Конечно. Вот. Что это такое? Я вообще не знаю. Как понять, что это за животное? То вообще. Так, вот. А маленькую-то сидит. Привет. Ну, привет. Здорово. Я здесь для своей встречи. Заполнить. Сейчас мы... Надо задача здесь вообще аномалии искать. В этой игре. Не, здесь нормально. Сейчас... Мы зарегистрируем первого пациента, в общем. Так. Тут надо еще стрессы качать с помощью кофе. Я буду в первой палате. Иди, давай. В первую палату. Идите за пациентом в его палату. Тут у него первая палата. Если сейчас первый раз аномалии попадутся, это вообще будет ужас. Так, идите вы быстрее уже. Все, погнали. Взять образец ДНК. Ой! Что? Ой, все, давайте. Сейчас мы образец полезуем какой-то. Я вообще понимаю, что это переводы какие-то Roblox делают вообще странные. Ну, сейчас будем лечить нашего животного. Боль в животе. Что нам надо сейчас? Травы. Листы, походу. И надо нам травы сейчас. Все, погнали лечить. Так. Все. Реально, еще ждет, пока восстанавливаться будет. Ну, конечно. Блять. Ё-моё. Что там уже паранормальщина какая-то? Вы прикалываетесь, что ли? А, это меня мне показалось, что черные глаза были. Представляете, ребят? Господи, это ты меня не пугает, так там уже дверь сама открылась. Это ж хоррор, тем более. Все, давайте. Ёпта. Подождите вы. Нормальные, походу. У нас тут еще камеры есть, но они, к сожалению, отключены, потому что они нам еще недоступны в первой смене. Давайте, печатайся. Зоя Мэды. Какая-то Зоя. Зоя Мэдоу. Ладно, Зоя Мэдоу, у вас имя нормально, приходите. Я буду в второй палате. Окей, идите. Фу, главное, что реально уже паранормальщины не было. Сейчас кто-то придет, такие черные глаза, или такие рожи страшные будет делать. Это уже хана, блин. Надо закрывать просто это окно и все. Он уже вошел в вторую палату. Да ёшкин кот. Я ж вошел, они тут закрывают двери самостоятельно. Погнали. ДНК еще надо это проанализировать. Более. Ну, за своим, я думаю, это нормальное имя. Значит, не будет, наверное, никакой паранормальщины. Глаза еще нет. Глаза капли. Просто недавно поел, у меня поэтому такие вот. Все. Ну. Какой доктор? В смысле доктор? Господи, что он такой страшный? Этот доктор. Подождите! Ёп, доктор. Здрасте, что вы хотите от меня? Вы, должно быть, новый сотрудник. Да? Доктор Харлоу. Я? Это я или он? Харлоу. Ну, может быть, я. Аллюзии, камеры безопасности. Чего не сразу сломаны? После... Я вообще ничего не понимаю. И проваливай отсюда. Спасибо. Жалюзи работают. Камера еще нет. Что, ко мне выйдет? Куда? Куда? Ты же должен идти обратно. В смысле? Что ты делаешь? Что туда идешь? Зачем тебе это?
И что он делает? Конечно, я лучше, блин. Нет доступа. А, он тут работает. Смена 1. В смысле, мне вторая смена нужна. Так. Я Пэнк Баг. Мне надо зачем встречу. Что ты сразу имя говоришь? Мне уже это что-то... Подожди. Бывает, по камерам тоже аномалии встречаются. У него случайно не черные глаза? Не, нормально. Даже в камерах у него нормально все. Еще? Бля, где тут? А, фотография, сфоткать. Всякий пожарный. Не, нормально, он какой-то усталый просто. Ой, тут могут быть даже скримеры, если честно. В этой страшной игре. Что, давай. Почему я выбрал хоррор вообще? Вот я не понимаю тут. Чего я именно эту игру выбрал? А, бля! Что это такое? Господи! Что это за черный, блядь? Что это такое? В смысле, что это было? А! Бля! Дети. Кленовый сироп. Пригодится. Какие-то глаза. Ну, они могут убивать себя. В массу глаз. В смысле масса глаз? Как где-то, блин, убрать? Угу. Все, потерял все. Ну, ё-моё. 60, блин. Уёбки. Ладно. А останутся эти глаза вообще? Да что вы делаете здесь? Мне что тогда с этим делать? Как эти сраные глаза убрать вообще? Ребят, простите, мы тут звонили. Так, а что мне с глазами делать? Хыя! А, блядь. Смотри вверх. Задача не смотреть вверх. А я смотрю на эти глаза. Я думаю, что кленовый сироп поможет. Он не помогает. Чего-то сталкера увидел. Вот в чем проблема. Ё-моё. Второй раз уже какой-то сталкер. Ой, уже какой-то сталкер появляется. Грипсник. Микстура. Микстура. Что за микстура? Блин. Ну прям рядом с кленовым сиропом находится. Все, до свидания, блин. Да чтоб там. Аптечка нафиг. Аптечка. Забираем аптечку. Господи. Не понял, я понял. Калечится все. Там других обслуживать. Это займет много времени. Да немного бежать. Ну, нормально они все, господи. Что-то. Какие-то глаза, блин, в потолке. Что происходит вообще? Сталкер еще. Вот. Там еще какой-то олень сидит. А тебе? Мои хоппер. Нормальное имя. Че он не возвращается? О, идет. Окей, комнату 3. До свидания. Этот, что с ним вообще? А, он, походу, толстый. Так, а что у него, извините, с головой, с руками? Так, извините, я тут постою. Вылечу того пациента. Ну и... Я не хочу с ним просто быть. Там ужас. Там какой-то вообще руки, все двигается, блин. Я боюсь это. Чё это тут? Вообще, блин, ненормально. Называй уже, ё-моё. Вообще, зачем? Синяки, высокая тем. Что надо тогда? Аптечка. Погнали за аптечкой. Что она мне вообще не нужна? И градусник. Ну если высокая температура, надо ее температуру, конечно, померить.
Все, я боюсь. Я боюсь. Свалила. Тому человеку. Знаете, а пошел ты в жопу, если честно. Боюсь. Вы серьезно? Вы отказываете мне? Пошел ты нафиг. Свалил там вообще? Блядь, нет, сервис есть. Здравствуйте, здравствуйте. Ну что, пойдет? Надо зайти навстречу, окей. Ну, он идет. Так, проверяем. Что нормально? Что вы? Пойду в камеру посмотрю. Сочи. Пойду, подождите, миссис, пойду камеру проверю. Кто мне тут камеру обвалил вообще? Ага, кто-то из кого тут, блин, придурочную эту фигню сделал. Так. Я хочу на иглу за нормально. На камерах никакой паранормальщины вообще нет. Ты что этот олень хочет? Пускай идет, блин, лечиться, что он тут сидит. Господи. Че он тут сидит? Волтер я... Так был же кот. Какой такой Волтер Ямал. Ямато. Что это за имя такое? Спасибо, буду чёртым палать. Да пожалуйста, всегда пожалуйста. Идите вы быстрей. Да ё-моё. Я слышал всем. Пойду кофе попью, подождите. Невозможно. Хочу кофе. Ты взял кофе? Я взял кофе, да. Я не проклят. Так, я пойду к этой девке. Что это такое вообще? Было это вообще? Я вот там кто-то страшный после не пришел, пока тут лежит, блин, со мной. Тут вообще никто не идет, просто пустота. Ты думал, что это последняя смена? Ой, нет. Ну, имею в виду, конечно, второй смены. Да, нет. Угу. Все безвожжие. Что тебе надо для безвожжия? Капельница? А где капельница? Я тоже когда-то капельницей пользовался. Это очень, конечно, не прикольно все. Да что он хочет от меня вообще? Этот доктор. В кавычках, блин. Ну, что ты хочешь? Идиот, блин. Что ты от меня вообще хочешь, Алёнич? Я отгадываю основные объекты. Магазин припасов будет открыт в течение ограниченного времени каждую смену. О, четко сидит. У нас есть там, что он написал. У нас есть. Что у тебя есть? Чё она там не идет? Идет. О, новые места открыты. Так, уже кто-то камеру сломал, слышу. Нет, это работает. А в чем проблема? Что за звуки? Часть 3 будет. Все еще жду. Попросите уйти, ты ублюдок! Ёперный мать! Ты чё ебешься в окно? Бля! Видите? Да господи, а ты кто? Да вы заебали реально уже, не могу. Твою ж мать! Вернее, невероятно. Я пошел весь этот путь. Да ёб! Спасите! Нет! Нет! О, мать, кто там ломает что-то? Подождите.